находимся в экскурсионном бюро Дворца Конгрессов, где открывается мультимедийная выставка «Борьба с фашизмом в Европе в годы Второй Мировой войны». На этой выставке сегодня будут присутствовать генеральные консулы 20 стран, Министерство иностранных дел, в том числе Австрия, Германия, Италия, Франция, Сербия. Почетными гостями стали дети войны, а также зампредседателя Верховного суда. Вот таким образом будет выглядеть выставка. Это два больших стенда. Ну а мы с вами про стенды услышим чуть попозже уже, когда все начнется презентация, и мы увидим, насколько богата и продумана эта выставка о борьбе с фашизмом в Европе в годы Второй мировой войны. И вот небольшой прямой эфир мы сделали в группе ВКонтакте, и Наталья вот рассказывает обо всем, оставляет пока включенную камеру, а в Ютубе здесь мы сможем вести прямые репортажи, когда количество подписчиков у нас перевалит за 1000. Пока что у нас сегодня 479, но надеюсь, что сегодня хотя бы 80 станет. Мы так по одному подписчику набираем с каждого репортажа. Глядишь, уже через годик мы сможем вести уже прямые эфиры не только ВКонтакте, там качество не очень удачное, но и вот в Ютубе. Вот практически уже все готово для начала. Все? Ты сказал, что будет в Ютубе, да? Да, конечно. Ну все, видишь, как замечательно. Уважаемые гости, мы просим вас занять свои места. Наше мероприятие начинается. Dear guests, we kindly ask you to take your seats because we are about to start our event. Уважаемые гости, мы рады поприветствовать вас в Государственном комплексе Дворец Конгрессов на открытии мультимедийного проекта, посвященного борьбе с фашизмом в Европе в годы Второй мировой войны. Слово предоставляется директору Государственного комплекса Дворец Конгрессов Юрию Владимировичу Геруну. Ladies and gentlemen, we are very happy to welcome you at the State Complex, the National Congress Palace, and the solemn opening ceremony dedicated to the resistance movement during the Second World War. And the floor is given to the Director of the Palace of Congresses, Mr. Yuri Gerun. Добрый день, дорогие друзья! Good afternoon, dear friends. Рад приветствовать всех в Государственном комплексе Дворец Конгрессов. I'm very happy to welcome you all at the State Complex, the National Congress Palace. Мы сегодня с вами собрались по случаю открытия нашего совместного большого проекта под названием «Борьба с фашизмом в Европе в годы Второй мировой войны». And today we have gathered because today we are celebrating the opening of our major project dedicated to combat against fascism in Europe during the Second World War. Наш проект мы начали готовить еще в прошлом году к 75-летию победы в Великой Отечественной войны, но, к сожалению, обстоятельства, связанные с пандемией, вот отложили нашу встречу практически на год. We started the preparation last year actually to dedicate the project to the 75th anniversary of victory in the Great Patriotic War, but unfortunately due to the epidemiologic circumstances we had to delay the project by 1 year. Я с радостью рад отметить наших коллег, партнеров, благодаря которому этот совместный проект состоялся. And now I'm very happy to note our colleagues and partners, thanks to whom the project is possible. Это, в первую очередь, Санкт-Петербургская ассоциация международного сотрудничества, чья идея и лежала в реализации этого проекта. Благодаря партнерам ассоциации ценные архивные материалы были получены из стран наших партнеров Европы. Это Англия, Великобритания, Германия, Австрия. And so first and foremost, that's
St. Petersburg Association for International Cooperation, and the idea of the association actually became the cornerstone from the project, and thanks to the work and effort of the association we have received precious archive materials from different European countries such as Great Britain, Germany, Austria and others. Отдельную признательность хотелось бы выразить Комитету по внешним связям Санкт-Петербурга. Благодаря работе специалистов комитета с представителями МИД у нас сегодня на встрече присутствуют представители дипломатического корпуса, что в очередной раз подчеркивает важность темы, которая была поднята нами в рамках реализации этого проекта. And I would like to express my special gratitude to the Committee for External Relations of St. Petersburg. Thanks to their effort, together with the representatives of the Ministry of Foreign Affairs of the Russian Federation in St. Petersburg, today we have the representation of the diplomatic corps of St. Petersburg, and that emphasizes once again the importance of the project we carry out. Хочу также поблагодарить наших коллег из президентской библиотеки имени Бориса Николаевича Ельцина. Благодаря им, собственно говоря, родился вот этот формат мультимедийной выставки, и сегодня, благодаря их техническим решениям, эта выставка будет доступна широкой аудитории. And I would also like to thank our colleagues from the Boris Yeltsin Presidential Library, because thanks to their support and effort, the multimedia format of the exhibition is possible and it will be available for broad public. Команда Дворца Конгрессов, конечно, с большим удовольствием приняла участие в этом проекте, и мы сегодня рады видеть у нас в гостях и друзей, и многолетних партнеров комплекса. Отдельно хотелось бы отметить присутствие здесь почетных гостей, членов Санкт-Петербургской общественной организации «Жители блокадного Ленинграда». And the team of the Congress Palace was happy to join the project and to take part. And also thanks to the effort of our colleagues and friends, and we're very happy to see them all here today. We have the representation of our honorary guests today, the representatives of the association, the citizens of the besieged Leningrad. Наша выставка будет открыта для широкой аудитории здесь, в павильоне экскурсионного бюро до 15 июня. А сегодня, дорогие друзья, коллеги, я желаю нам всем плодотворного общения с коллегами, с единомышленниками. И я надеюсь, что в результате нашего сегодняшнего общения родятся новые идеи, новые проекты, которые мы совместно реализуем. Спасибо. And the exhibition will be available for the general public here at the pavilion till the 15th of June. And today I would like to wish you fruitful work and exchange of ideas, and I hope that it will give impetus to new projects, new joint ideas. Thank you so much. Слово предоставляется заместителю председателя Комитета по внешним связям администрации Санкт-Петербурга Хлудкову Андрею Драгомировичу. The floor for the welcoming speech is given to Deputy Chairman of the Committee for External Relations of St. Petersburg, Mr. Andrei Khudkov. Добрый день, уважаемые друзья, дорогие коллеги, уважаемые ветераны. Good afternoon, dear friends, esteemed colleagues, esteemed veterans. От имени правительства Санкт-Петербурга рад приветствовать организаторов, гостей, участников торжественной церемонии открытия выставки, посвященной антифашистскому движению в Европе в годы Второй Мировой войны и международному сотрудничеству в годы Великой Отечественной войны. On behalf of the government of St. Petersburg, I'm happy to welcome the organizers, guests and participants of the solemn opening ceremony of the exhibition dedicated to anti-fascist movement in Europe during the Second World War and international cooperation in the years of the Great Patriotic War. Совсем недавно мы отметили 76-ю годовщину победы в Великой Отечественной войне, самой кровопролитной войне в истории человечества, и, пользуясь случаем, поздравляю всех присутствующих с Днем Победы, с праздником, который был, есть и будет в России самым главным, священным праздником нашего народа. С праздником! Quite recently, we have celebrated the 76th anniversary of victory in the Great Patriotic War, and that was the most bloodthirsty war in the history of mankind. So I would like to use this opportunity and congratulate you all on the Victory Day, and to say that this is the holiday which has always been, is, and always will be the sacred one for our country and for our people. Война огромным огненным шаром прокатилась по всей территории всего мира, и, конечно,
по территории нашей страны обожгла не только города, села, деревни, но и судьбы наших с вами соотечественников, унесла миллионы человеческих жизней. And of course, war destroyed all countries all over the world. It has embraced everyone, and it has destroyed and burned literally not only cities, villages and towns, but also millions of destinies. Millions of people perished in the war. Годы войны стали примером настоящего мужества, стойкости, патриотизма и силы духа нашего народа. And the years of war have become the real role model of valor, courage and the power of spirit of our people. В историю Великой Отечественной войны навсегда войдут величайшие баталии того периода. Это битва за Москву, это, конечно, оборона Ленинграда и Севастополя, это Сталинградская битва, операция Багратион, форсирование Волги и штурм Берлина. And of course, great battles will always be in the memory of our people and in the history of the war. That's the battle for Moscow, that's the defense of Sevastopol and Leningrad, that's the battle for Stalingrad, that's the assault crossing of Volga River, Bagration operation and many others. Однако помимо этих эпохальных страниц войны, в каждой семье, в каждой нашей семье хранятся свои истории о подвигах и героических поступках и лучших человеческих качествах наших с вами родных и близких, проявленных ими в это суровое и тяжелое время. But besides, each family preserves the memory of the heroic feat of our dear ones, of our relatives who survived the war, and the best qualities, humane qualities, which were expressed during the wartime. Для нас, ленинградцев, конечно, больше всего истории о блокаде, о подвиге наших земляков, не только военных и ополченцев, но и простых мужчин и женщин, стариков и детей, не пустивших в город фашистов и сделавших Ленинград настоящей твердыней и крепостью, которая оказалась не по зубам фашистской военной машине. And of course, the topic of the Leningrad siege is very important and specific one for us, citizens of St. Petersburg, because that's the story not only of the soldiers and officers and military people, but of common people, common men and women, elderly people and children who survived and resisted the Nazi aggression and turned Leningrad into the real stronghold. Конечно, великая победа над фашизмом стала возможна прежде всего благодаря героизму и мужеству советского солдата, самоотверженному труду тружеников тыла, невероятной нечеловеческой мобилизации всех имевшихся ресурсов. And of course, victory has become possible thanks to the heroic feat and heroism of a Soviet soldier and heroic actions of common home front workers and all the people who mobilized their resources for the sake of victory. Ну, конечно, огромное, колоссальное значение имели совместные усилия стран, участников антигитлеровской коалиции, антифашистского сопротивления, многогранного и масштабного исторического явления, охватившего в годы войны огромную территорию от Юго-Восточной Азии до Западной Европы, от горных районов Норвегии до филиппинских джунглей, проникшего на территорию Третьего Рейха, за стены гетто и колючую проволоку концлагерей. But of course, a lot has also been possible thanks to the joint effort of the Allied states and also of all the countries which joined the resistance movement. And that is the multifaceted and large-scale historic phenomenon which embraced the huge territory from Southeast Asia to the Western Europe, from the mountainous regions of Norway to the Filipino jungles, and it penetrated the territory of the Third Reich beyond the walls of ghettos and also beyond the barbed wire of the concentration camps. Важнейшей чертой движения сопротивления был его интернациональный характер, и в нем объединились люди разных национальностей, в том числе и советские граждане, оказавшиеся на территории других стран. An international character of resistance was an important peculiar trait of this movement because it united people of different nationalities and countries, including Soviet citizens who at the time were at the territory of other countries. Движение приобрело широкий размах в Югославии, Франции, Италии и других странах, объединяя людей в общей борьбе за свободное мирное будущее. The movement has become large-scale, especially in Yugoslavia, France, Italy and other countries, uniting people in their common struggle for peaceful and free future.
Конечно, имеет огромное значение координация усилий основных государств антигитлеровской коалиции. Как вы знаете, она называется четверкой главных стран. Это была СССР, США, Великобритания и Китай. Всего в начале войны в антигитлеровскую коалицию входило 26 стран. И именно тогда это объединение получило название Объединенных Наций, что впоследствии, как вы знаете, было использовано в названии при Организации Объединенных Наций. And of course, coordination of effort is very important, and we all know that the main allied nations are called the Big Four because they involve the USSR, the United States, Great Britain, and China. But all in all, 26 countries joined the anti-fascist movement, and they were called the United Nations, and that is the term which was coined and afterwards used as the title for the UN. Но к концу 1945 года, к моменту завершения Второй мировой войны, в эту коалицию входило уже 56 государств. But by the end of the war, by 1945, already 56 countries joined the coalition. Взаимодействие правительств этих государств достаточно хорошо изучены, и нам хорошо известно, они детально освещены в истории Великой Отечественной и Второй мировой войны. И мы, наверное, очень много на эту тему видели кинофильмов, читали художественных произведений, из которых у нас сложился достаточно подробный образ и представление о взаимодействии в тот период на международном уровне. And we know quite a lot about international cooperation and interaction between or among the heads of different allied states, and it is reflected in numerous movies and books, and we know quite a lot, and now we have quite a detailed image of their cooperation of the time. Но в меньшей степени, мне кажется, хотя, так сказать, мы, безусловно, владеем с вами информацией на эту тему, но в меньшей степени освещено взаимодействие и сотрудничество в области, как бы мы сегодня сказали, народной дипломатии в организации Великой Победы. But I think maybe less is known about the organization and interaction within the framework of the so-called people's diplomacy and its contribution in victory. Излишне говорить, что деятельность различных организаций и обществ, которые вели борьбу с немецкими оккупантами на оккупированных территориях, не только находилась под запретом, но и люди, которые участвовали в этом движении, в прямом смысле рисковали и отдавали жизни во имя будущей победы. And of course, there is no need to say that the activity of such organizations and societies was banned on the occupied territories. Thus, people who were taking part in the movement were not only risking their lives, but quite often were given their lives for the sake of victory and free future. И мне кажется, вот почему тематика сегодняшнего мероприятия, посвященного открытию выставки, и сама выставка, посвященная кооперации, как бы мы сегодня сказали, взаимодействию, координации усилий в борьбе с фашизмом на уровне движений сопротивления, на уровне народной дипломатии, имеет колоссальное значение. Я, конечно, от всей души благодарю организаторов за то, что они провели такую титаническую работу и представляют сегодня нам такую интересную и очень важную выставку. And of course, now we cover this topic within the framework of today's event dedicated to the exhibition in particular, and the exhibition itself is dedicated to the coordination and interaction to combat fascism, and also on the level of resistance and on the level of people's diplomacy. So I would like to thank all the organizers for the great scope of work they have conducted to present this very important topic for us today. Сегодня, когда события той страшнейшей войны в истории человечества отделяют нас во времени, как никогда важно помнить о духе сотрудничества, взаимовыручки и поддержки, который царил в отношениях стран антигитлеровской коалиции в борьбе с общим врагом. And today, when we are becoming more distant in time from that awful and bloodthirsty war, it is so crucial to remember about the spirit of mutual support, cooperation and help which reigned in the relations of allied states.
В этой связи еще раз хочу особо подчеркнуть важное значение подобных проектов, направленных на донесение до широкой аудитории правды о том, как народы разных стран, объединенные общей целью, сообща боролись против фашистских захватчиков и какой ценой была добыта эта победа. And in this connection, I would like to emphasize once again the importance of such projects which are aimed at getting truth to the general public in terms of how peoples of different countries united their effort to combat fascist threat and what was the price of victory. От имени правительства Санкт-Петербурга, от имени Комитета по внешним связям Санкт-Петербурга выражаю благодарность авторам проекта и организаторам выставки за своевременную и востребованную инициативу и вклад в сохранение исторической памяти о героическом подвиге всех тех, кто пережил страшные военные годы и прошел через нечеловеческие испытания и лишения ради мирной жизни будущих поколений. On behalf of the government of St. Petersburg and on behalf of the Committee for External Relations of St. Petersburg, I would like to express my gratitude to all the organizers of the project and authors of the project for their timely and crucial contribution in preservation of historic memory about the heroic feat of all those who survived those awful wartime and have endured inhumane hardships for the sake of peaceful life of the future generations. Дорогие друзья, ну и в заключении своего выступления хочу обратиться к присутствующим на нашем мероприятии ветеранам, тем, кто не просто понаслышке, хотя, наверное, и в достаточно молодом возрасте, но оказался в эпицентре тех страшных событий и почувствовал на себе все тяготы и лишения ужасной войны, все это пережил и дошел до нынешних дней, сохраняя и донеся вот правду и подробности о тех тревожных, тяжелых, но героических днях. И разрешите вот от всех нас, присутствующих на этом мероприятии, в том числе и от организаторов выставки, в вашем лице еще раз всех поздравить с Днем Победы, а в вашем лице и всех тех, кто не дожил до сегодняшнего дня, поклониться им, поблагодарить их за то, что мы сегодня живем под мирным небом, имеем возможность учиться, работать, рожать, воспитывать детей, а самое главное быть уверенным в завтрашнем дне, в его мирном поступательном развитии. Но хочу сказать, что для этого мы тоже должны помнить и не забывать уроки Великой Отечественной войны и Второй мировой войны, потому что, как сказал один из историков, выдающихся историков современности, он сказал, что такое история? История – это как зеркало автомобиля. В автомобиле зеркало заднего вида при движении вперед нужно не для того, чтобы все время смотреть назад, а надо смотреть назад для того, чтобы безопасно и уверенно двигаться вперед. Поэтому еще раз поздравляю всех с открытием выставки, желаю всем благополучия, здоровья, счастья на долгие годы и, самое главное, мирного неба над головой. And so, if you allow me, I would like also to address our dear veterans who are present here today. Though we are very young, they were at the epicenter and endured all the hardships and atrocities of that bloodthirsty war. So I would like to address you all and to thank and to congratulate you on the Victory Day, and also to bow down to those who perished during the war or haven't survived till modern times. And I would like to say that we are so grateful to you for an opportunity to live under a peaceful sky and to live a peaceful life, give birth to children, foster them, work and study, be ensured that we have safe and steady development of our life ahead of us. And to conclude, I would like to use the quotation of one of the famous historians who used to say that history resembles a car mirror, because the rear view mirror is not needed to look backwards, but you need to look backwards to move forward steadily and safely. So once again, I would like to thank you and to congratulate you on the Victory Day and to wish you health, well-being and happiness for many years to come. Слово предоставляется председателю правления Санкт-Петербургской ассоциации международного сотрудничества Маргарите Федоровне Мудрак. Now
Now the floor for the welcoming speech is given to the chairperson of St. Petersburg Association for International Cooperation, Ms. Margarita Mudrak. Уважаемый Юрий Владимирович Герой, директор государственного комплекса «Дворец Конгресса», уважаемый Андрей Драгомирович Дудков, заместитель председателя Комитета по внешним связям, уважаемые представители консульского корпуса, уважаемые ветераны, жители блокадного Ленинграда, коллеги, друзья. So, esteemed Mr. Yuri Gerun, esteemed Mr. Andrei Flutkov, esteemed colleagues, guests, representatives of the diplomatic corps, dear veterans and citizens of the besieged Leningrad. Мы открываем сегодня нашу выставку как дань памяти сражавшимся в Европе за ее свободу и гордимся тем, что смогли внести свой вклад в осуществление программы, посвященной 76-летию победы в Великой Отечественной войне и победы во Второй мировой войне. Мы хорошо понимаем важность выставки и наша святая обязанность сохранять память о трагическом и героическом прошлом, о событиях войны и всеми возможными способами стараться сохранять мир и безопасность. Today we pay tribute to all those who fought in Europe against fascism for the peaceful future, and we are so glad to have an opportunity also to contribute to the 76th anniversary of victory. We all understand the importance of the exhibition and its crucial character, and we also understand and perceive the sacred liability to preserve this historic memory and to pass it further. Мы очень рады, что проект реализовался, и петербуржцы смогут увидеть, пока, пусть только часть тех архивных материалов об антифашистском движении, которые прислали нам наши зарубежные партнеры и подготовили петербургские историки. Для нас самая большая проблема была не получить материалы, а сокращать их. Их действительно очень много, и мы уверены, что в недалеком будущем сможем показать их полностью или в виде книги, или в виде учебного материала. And today we are very happy to implement the project, and we are very happy that the citizens of St. Petersburg will have an opportunity to get acquainted with the archive materials, currently with part of them at least, but still it was so important for us because the main problem was not to represent all the materials, but to cut the overall volume down, because there are plenty of them, and the materials were kindly sent to us by our foreign colleagues and also prepared by our local historians. So there is a lot to see and a lot to demonstrate, so we hope that in the future we will be able to provide complete scope of materials, either in the form of a book or in the form of didactic material. Я хочу от души поблагодарить Елену Васильевну Хиндикайне, заместителя директора государственного комплекса «Дворец Конгрессов», Анастасию Александровну Белову, ведущего менеджера отдела международных связей Дворца Конгрессов, за совместную работу по подготовке выставки. And I would like to sincerely thank Ms. Yelena Hindikainen, Deputy Head of the State Complex, the National Congress Palace, and also Anastasia Belova, representing the Congress Palace as well, for their work and support of our project. Хочу выразить особую благодарность российским и зарубежным коллегам и партнерам за предоставленные материалы. Это архивные материалы из музеев памяти и от Ассоциации итальянских партизан из городов и областей Италии, Милана, Турина, Генуи, Каррара. Своими материалами военного времени с нами поделились наши коллеги и друзья из Лондона, Манчестера, Шотландии, из городов Франции, Австрии, Германии. Самые теплые слова благодарности хочу выразить Драгоне Дракулич премии за исследовательскую работу, огромную исследовательскую работу материала по национально-освободительному движению Югославии. Комитету по внешним связям большое спасибо за поддержку, координацию и осуществлению значительной части подготовительной работы. Мы, безусловно, благодарим президентскую библиотеку имени Ельцина, потому что вы всегда смотрите вперед и выбираете самые современные форматы.
Хочу также поблагодарить авторов вступительной статьи, доцента факультета международных отношений Санкт-Петербургского государственного университета Дмитрия Игоревича Портнягина и переводчиков Социального центра переводов университета за то, что они безвозмездно осуществили переводы всех материалов выставки. And so we would like to thank everyone for all the materials provided, because these are materials we received from our foreign colleagues and partners from different archives and museums, also on behalf of the Association of Italian Partisans from such cities as Milan, Turin, Geneva and Carrara, and also our foreign partners from London, Manchester, Scotland, Austria, Germany and France, among others. My special gratitude to Ms. Dragomira Prima for her research conducted on the national liberation movement in Yugoslavia. Also my big gratitude to the Committee for External Relations of St. Petersburg for their support and coordination and covering of the project and the preparation works. And of course, with special thanks to the Presidential Library named after Boris Yeltsin for their support and an opportunity to provide cutting-edge means for the presentation of the exhibition. And special thanks to Associate Professor of St. Petersburg State University, Mr. Portnagin, and also to the translators of the Social Center of Translations of St. Petersburg State University for doing this work free of charge. Вы знаете, мне хотелось бы сказать очень большое спасибо действительно студентам, практикантам факультета международных отношений экономического университета, которые сделали предварительную подготовку материалов для презентации. Для них, как они сказали, это было совершенно новое направление в международном сотрудничестве, и что благодаря этой работе они смогли ощутить общность людей в борьбе с фашизмом. And I would like to especially thank the students and trainees at the Department of International Relations of the Economic University for the preparation of materials for the exhibition. And they have told me that for them it was something new in terms of international relations and international cooperation, and thus they felt the unity of peoples in their combat against the Nazi threat. В заключение я хочу сказать, что я видела и не могу забыть, как объединяются русские люди, отмечая День Победы в Лондоне у мемориала 27 миллионов советских людей, погибших в годы Второй мировой войны. И затем маршем бессмертного полка едут и идут по городу Трафальгарской площади. Видела на Кипре, как наши соотечественники, которые живут сейчас в этой стране или приехали отдыхать, объединяются, отмечая День Победы. Увидев и почувствовав это, я думаю, что наша историческая память – одна из составляющих нашей национальной идеи. И хорошо бы, чтобы эта историческая память стала общей идеей для Европы. And to conclude, I would like to say that I saw and I will never forget the unity of our people, which I witnessed in London at the memorial dedicated to 27 million Soviet people perished during the Second World War. And after that, all those people marching as one immortal regiment to the Trafalgar Square across the center of the city. I saw that also in the Cyprus, both among people who live there and both among those who come there to have some rest and to find resort. And I saw that and I felt that our historic memory is one of the constituent parts of our national idea. And I think it would be so great if this national idea also becomes common one for Europe as well. Хочу сказать также, что мы получили приветствие от наших партнеров, от тех, кто помогал создавать эту выставку. Это были приветствия от Роберто Чинати, президента Национальной ассоциации итальянских партизан Миланской провинции, Ральфа Гибсона, почетного секретаря Британского общества по сотрудничеству в изучении России, Томаса и Дугласа Кларков, руководителей Санкт-Петербургского форума из Шотландии, Петера Презингера, президента Российско-австрийского общества в городе-побратиме Грац. And I would like to say that we have received greetings from our partners from abroad, among them Roberto Cinati from the Association of the Italian Partisan,
partisans, Mr. Gibson from the British Society on Cooperation on Russian Studies, Thomas and Douglas Clark from St. Petersburg Forum Association, and also Mr. Peter Presinger from Graz. Разрешите мне зачитать просто буквально несколько строк из одного только приветствия из города Граца, потому что презентации из Австрии, к сожалению, у нас нет. Есть только книга памяти. Вот это очень толстая книга. Один из историков Австрии, именно города Граца, подарил нам эту книгу в Петербурге и подарил, по-моему, президентской библиотеке тоже, поскольку презентация была не только у нас, она была и в Комитете по внешним связям, и она была также в президентской библиотеке. Это книга, где отмечены абсолютно все захоронения советских воинов, которые пали на территории Австрии в годы Второй мировой войны. И он пишет: советский народ и его Красная армия, неся страшные потери, освободили народы Европы от гитлеровского режима. В Австрии содержание советских памятников того времени является государственной обязанностью, установленной законами. День памяти 9 мая отмечается в Граце и других городах Австрии, и книга памяти Питера Сикса и обширная деятельность Института Людвига Больцмана по исследованию последствий войны в Граце является еще одним важным вкладом Австрии в борьбу с забвением. And if you allow me, I would like to quote only one speech from Graz, because we don't have a presentation from Graz. We only have a memory book presented here, presented by Austrian historian, if I'm not mistaken, to the Presidential Library, but it was also presented at the Committee for External Relations. And this book cites all the notes all the burial sites of Soviet soldiers on the territory of Austria. And that what is written in the address. Soviet people and the Red Army have endured great loss to liberate Europe from Hitlerites and fascism, and that is why in Austria preservation of monuments to Soviet soldiers and burial sites is state liability, and we also celebrate the 9th of May both in Graz and in other cities of Austria. And a book by Peter Six, among others, is another contribution by Austria to the joint effort of preservation of historic memory. Австрийско-российское общество и город Грац хранят воспоминания и оказывают России признание и честь, которых заслуживает эта великая страна. Поздравляем вас с проведением этой важной выставки и смиренно поклоняемся жертвам страшной войны Второй мировой. And the Austrian-Russian Society and Graz in particular are preserving the historic memory and paying tribute and respect to all the Soviet citizens and soldiers, and we bow down to all the victims of that awful bloodthirsty Second World War. Я еще раз всех поздравляю с открытием нашей выставки, нашей общей выставки, и желаю ей успеха. Спасибо. And I congratulate you once again on the opening of our joint exhibition, and I wish you all success. Thank you very much. Слово предоставляется Коровкину Вячеславу Юрьевичу. The floor is given to Mr. Vyacheslav Korovkin. Неожиданный, так, быстрый переход от вашей вступительной речи. Уважаемые участники собрания, история создания шотландского и ленинградского альбома История создания шотландского и ленинградского альбомов – это пример того, как народная дипломатия способствует возникновению чувства солидарности между нациями. С самого начала военного вторжения Германии в СССР жителей Британии охватило чувство единения с советским народом перед лицом общей угрозы. По всей стране создавались комитеты и фонды по оказанию помощи Советскому Союзу.
So, dear ladies and gentlemen, the history of the creation of the Scottish and the Leningrad albums is the role model of the fact how people's diplomacy promotes the emergence of solidarity between nations. From the very beginning of military aggression of Germany against the Soviet Union, the British people were embraced by the unity feeling with the Soviet people facing common threat. And a lot of committees and funds to provide aid to the Soviet Union were established across the country. 8 сентября 1941 года началась блокада Ленинграда. Все европейские газеты широко освещали это событие как часть наступления Гитлера на СССР. Страдания мирных жителей от массированных бомбардировок, которые обрушились на город с первых дней блокады, были хорошо знакомы жителям Англии и Шотландии, которые сами только что пережили почти год авианалетов в ходе операции немецких войск под кодовым названием «Блиц». The siege of Leningrad began on the 8th of September 1941, and all European newspapers were covering that broadly as the part of Hitler's offensive against the Soviet Union. The sufferings of civilians and common local people from mass bombings, which targeted the city from the first days of the siege, were so familiar to the citizens of England and Scotland because they had just survived the same within the framework of the German military operation code named Blitz. Британцы стремились помочь советским людям пережить страшные события военного времени, поддержать их моральный дух. Примером такой поддержки является создание так называемого шотландского альбома. The British were aiming to provide assistance to the Soviet people and to help them survive these awful events of the wartime and to support their morale and their spirit. And one of the examples of such support is the so-called Scottish album. Жителями шотландских городов Эйдри и Котбриджа было создано общество «Россия сегодня». Было решено составить письма солидарности и подписи к ним и отправить их в Ленинград. С этой идеей общество обратилось к женским организациям, молодежным группам, корпоративным сообществам, к церковным приходам. Количество писем и подписей превзошло все ожидания. Russia Today Society was established by the citizens of Scottish cities of Airdrie and Coatbridge, and it was decided also to compile letters of solidarity and to sign them and to forward them to Leningrad. And the society appealed with this idea to women associations and also to youth groups and different communities, also including the church parishes. And the amount of letters and signatures received exceeded all the expectations. 13 декабря 1941 года шотландский альбом был торжественно передан в Лондоне в советское посольство. And on the 13th of December 1941, the Scottish album was solemnly transferred to the Soviet embassy in London. К сожалению, мы не знаем, каким образом шотландский альбом был доставлен в блокадный Ленинград. Существует версия, правда не подтвержденная, о том, что альбом был доставлен в СССР на одном из кораблей северных конвоев. Unfortunately, we do not know how the Scottish album was delivered to the besieged Leningrad. According to one of the versions, though it hasn't been proved completely, the album was delivered to the USSR on one of the ships of the Arctic convoys. Ныне шотландский альбом бережно хранится в фондах Музея истории Санкт-Петербурга. And currently, the Scottish album is carefully preserved in the funds of the Museum of the History of St. Petersburg. В середине июня 1942 года признанный мастер графики Анна Петровна Остроумова-Лебедева и молодая художница Вера Милютина по поручению Управления по делам искусств исполкома Ленсовета приступили к подготовке и оформлению ответного альбома. In mid-June 1942, a renowned artist, Anna Ostroumova-Lebedeva, and a young artist from Leningrad, Vera Milutina, started to prepare another album in response to the Scottish one, as they were commissioned by the Art Committee of Leningrad Council. Немногочисленной группе специалистов понадобилось всего 5 дней, чтобы создать художественный шедевр и собрать почти в 2 раза больше подписей, чем в шотландском альбоме. Около 3300 ленинградских женщин оставили в альбоме свои имена и описали свою роль в обороне Ленинграда.
В этих письмах защитницы благодатного Ленинграда выражали также признательность женщинам Эйдри и Котбриджа за поддержку в борьбе с общим врагом. It took only 5 days for a small group of experts to create an artistic masterpiece, the Leningrad album, to send it in response to Scotland, and they managed to gather twice as many signatures as the Scottish album had. Approximately 3,300 Leningrad women wrote their names in the album and expressed their role and contribution in combat of Leningrad against fascism. And they were also expressing their gratitude to the women of Airdrie and Coatbridge for their support in combat against common enemy. 19 июня работа по созданию альбома была завершена, и из Ленинграда альбом был отправлен в Москву, а оттуда в Лондон. The work was finalized on the 19th of June. After that, the album was delivered to Moscow, and from Moscow it was delivered to Great Britain. 5 февраля 1943 года мадам Майская, супруга посла СССР в Великобритании, привезла ленинградский альбом в Глазго и вручила его супруге мэра города. And on the 5th of February 1943, Madame Maiska, the spouse of the Soviet ambassador in Great Britain, took Leningrad album to Glasgow and also delivered it to the spouse of the mayor of the city. Была определенная ошибка. Посчитали, что именно женщины Глазго оставили свои подписи в шотландском альбоме. Но уже 6 февраля эта ошибка была исправлена. There was a certain mistake because initially they thought that these were women of Glasgow who left their signatures in the album, but on the 6th of February the mistake was corrected. Агнес Максвелл получила письмо от мадам Майской со словами благодарности и новостью, что она лично попросила лорда мэра Глазго отвезти альбом в Эйдри и Котбридж. Agnes Maxwell received the letter on behalf of Madame Maiska expressing words of gratitude and words about the fact that she personally asked Lord Mayor of Glasgow to deliver the album to the Airdrie and Coatbridge. Вот что пишет в своих воспоминаниях Вера Милютина. Через год я узнала, что будто бы наш альбом выставлялся попеременно в соборах Котбриджа, Эйдри, Уолльсайда, что он лежал там на Анлое, и каждое утро служитель переворачивал один лист для того, чтобы ежедневно посетители могли видеть новую страницу с новым изображением и текстом. That is the quotation from the memories of Vera Milutina. In a year in 1943, I found out that our album was exhibited in turns in the cathedrals of Coatbridge, Airdrie and Wearside, that it was lying in the cathedral and every morning the priest was turning the page for everyone to see the new page every single day with the image and with the text. С ноября 1949 года ленинградский альбом хранится в фондах библиотеки Митчелл в Глазго. Since November 1949, the Leningrad album has been carefully preserved in the funds of Mitchell Library in Glasgow. 3 года назад подробности истории двух альбомов узнали учащиеся педагоги школы 207. 3 years ago, the details of the story were known by the teachers and students of school 207. Эта трогательная история заинтересовала старшеклассников и учителей истории английского языка. Итогом исследовательской деятельности при поддержке попечительского совета явилась экспозиция, фрагменты которой вы сейчас и видите. And everyone was touched by this story, especially the students and teachers of history and the English language, and the outcome of this is the organization of an exposition you currently see on the slide. Но самый главный итог нового прочтения этой истории – это желание молодого поколения исследовать первоисточники и хранить бессмертные страницы Великой Отечественной войны. But the most important outcome is the desire to study the resources and to carefully preserve the immortal pages of the Great Patriotic War. И на двух следующих слайдах вы увидите эти две работы из многочисленного количества таких работ учащихся. И когда я спросил Варвару Исакову, первая ее работа, третьем слайде, вы сейчас наблюдаете, что бы ты сказала, если бы тебе предоставилась возможность
предъявить эту работу сегодня в этом зале. Варвара мне ответила дословно следующее. And currently you see two works, among other numerous works presented on the slide, and one of them was performed by Varvara Isakova, and I asked her, what would you say if you were to deliver this work today at the exhibition, and these are her words literally. История шотландского альбома рассказывает о поддержке и желании помочь, несмотря на то, что такой возможности, казалось бы, нет. The history of the Scottish album tells us about support and the desire to provide help and support in spite of the fact that it seemed that there is no way to do that. Понимание происходящего и сочувствие помогло жителям блокадного Ленинграда ощутить способность выдержать еще больше. Understanding what was going on and sympathy expressed helped the citizens of the besieged Leningrad to feel their capacity to endure even more. Альбом подарил людям веру и надежду, в которой они так нуждались. Через мою работу я постаралась передать желание жителей Шотландии помочь и поддержать тех, кто переживал то же, что и они. The album gave people faith and hope, and they desperately needed them. And in my work, I tried to express the desire of the citizens of Scotland to help and to support those who were enduring same things they had endured before. В этой истории меня заинтересовала сплоченность людей благодаря одной цели. Несмотря на расстояние и все сложности транспортировки, альбом был доставлен. Меня поразило то, сколько людей поддержали эту идею, самостоятельно реализовали ее. Эта история является доказательством того, что и сегодня, в наше время, невозможное становится возможным, если люди с разных уголков мира объединятся одной целью. In the story, I was interested and embraced by the unity of people thanks to one goal, and in spite of the distance and delivery problems, the album was eventually delivered, and I was so impressed by the amount of people who supported the idea itself and implemented it by their own. And the story is another proof of the fact that even today, in our times, something which seems to be impossible is possible in reality, if people from different parts of the world become united by one common goal. На аналогичный вопрос другая ученица 9 класса, Виктория Скорина, ответила следующее. And so I asked the similar question to another student of the school of the 9th grade, Victoria Skorina, and that was the answer. В нашей школе есть экспозиция, в которой рассказывается трогательная история о том, как шотландцы поддержали ленинградцев в период блокады. Our school hosts an exposition which tells a touching story of the Scottish people supporting the citizens of Leningrad during the period of the siege. Авторами песен были совершенно разные люди. Работницы, домохозяйки, священники, служащие. Они были восхищены мужеством и стойкостью жителей города. И в ответ они получили письма от ленинградцев. The letters were written by different people, common workers, housewives, priests, civil servants, and they were so impressed and amazed by the valor and courage of the citizens of Leningrad, and after that they got the letters in response. Эта искренняя история дружбы двух народов произвела на меня сильное впечатление, ведь именно такие истории помогли преодолеть тяготы той ужасной войны. I was very much impressed by this sincere story of friendship between two nations because such stories helped people to overcome all the hardships of that terrible war. Мне захотелось рассказать о формате иллюстрированного альбома, ведь чем дальше от нас это трогательное время, тем важнее знать и сохранить правду о нем, тем более, что эта история долго была в тени, и когда о ней вспомнили, это стало настоящим открытием для меня. That's why I would like to express or to tell people the story in the format of an illustrated album, because the more distant we become in time from those tragic times, the more important it is to remember about them and to preserve the truth. And for many years, this story remained unknown to the general public. That's why it has become a real discovery when people remembered about it. У меня получился вот такой альбом, который, я надеюсь, привлечет внимание моих сверстников к изучению и сохранению нашей истории, поможет поддержать интерес к событиям Второй мировой войны среди школьников.
And this album has become an outcome of my work, and I hope that it will attract the attention of my peers in terms of studying and preservation of our history, and it will also help to support interest to the events of the Second World War among school children. Я благодарю всех присутствующих за то, что мы с вами вместе перелистали страницы этих двух альбомов. And I would like to thank everyone present here today for turning the pages of both albums together with us today. Слово предоставляется Мудрак Маргарите Федоровне. The floor is given to Ms. Margarita Mudrak. Можно я всех вас постараюсь немножко вернуть в прошлое. Дело в том, что мы сейчас уже говорили о тех событиях, которые произошли в годы Второй мировой войны, а я хотела бы вернуться к началу Великой Отечественной. So if you allow me, I would like to get you all to the past, because we were discussing the events of the Second World War, but I would like to come back to the very beginning of the war. Наверное, многие из вас слышали или на русском, или на английском, во всяком случае, отрывки из речи Уинстона Черчилля в день начала Великой Отечественной войны. I guess that many of you heard either in English or in Russian the parts of the speech delivered by Winston Churchill on the day of the beginning of the Great Patriotic War. Это была прекрасная речь, и сейчас ее считают одной из самых известных речей знаменитых людей. На ней оттачивает свое мастерство молодые ораторы. And that was a wonderful speech, and currently it is considered to be one of the most famous speeches delivered by famous people, and it has become a kind of the eloquence test for young speakers. Трудно было не поверить в искренность слов Черчилля, несмотря на его антикоммунистические взгляды. И британцы поверили, потому что это были следующие слова. One couldn't but believe the sincerity of the words expressed by Winston Churchill in spite of his anti-communist views, and the British did believe that. And so these are the words. Мы окажем России и русскому народу всю помощь, которую только сможем. Мы обратимся ко всем нашим друзьям и союзникам, ко всем частям света с призывом придерживаться такого же курса. Опасность, угрожающая России, это опасность, грозящая нам и Соединенным Штатам, точно так же, как дело каждого русского. We shall give whatever help we can to Russia and to the Russian people. We shall appeal to all our friends and allies in every part of the world to take the same course and pursue it as we shall, faithfully and steadfastly to the end. The Russian danger is therefore our danger and the danger of the United States, just as the cause of any Russian fighting for his hearth and home is the cause of free men and free peoples in every quarter of the globe. И поскольку британцы поверили, по всей Великобритании стали проводиться акции в поддержку борьбы советского народа с фашизмом, создавались многочисленные фонды помощи. Один из фондов создала организация, которая является нашим партнером и которая была основана в 1924 году как Общество культурных связей с Советским Союзом, а сейчас называется Общество по сотрудничеству в изучении России. And as the British did believe, there had been a lot of campaigns unfolded to support the Soviet people in the Soviet Union, and numerous aid funds were established. And among them, also one of our partner funds, which was established before in 1924 to preserve and to promote cultural ties with the Soviet Union, and currently to promote Soviet studies, among others. Деятельность общества не прерывалась в годы войны, несмотря на военные действия и страдания мирного населения. Его отделения были созданы во всех крупных городах Великобритании. Деятели культуры, работники профсоюзов, ведущие политические деятели, военнослужащие обращались к гражданам своей страны за поддержкой в борьбе с фашизмом. На выставке представлены примеры материалов, посвященных Восточному фронту и борьбе советского народа с нацистской Германией.
And the fund carried out continuous work during the war without interruption, and it was carried out in all the major cities of Great Britain. And British cultural figures, trade unionists, leading politicians and military personnel appealed to the citizens of the country for support in the fight against fascism. At the exhibition, visitors can learn more about the events dedicated to the Eastern Front and the fight of the Soviet people against Nazi Germany. Исторические материалы сохранились, они находятся в фондах библиотеки этого общества. И общество в 90-х годах стало инициатором создания мемориала в Лондоне, посвященного 27 миллионов советских людей, погибших в годы Второй мировой войны. Монумент был открыт в 1999 году при содействии посольства Российской Федерации, британского правительства и посольств стран СНГ. And all the materials are preserved in the library funds of the city, and also the fund initiated the creation of the memorial in London dedicated to 27 million Soviet people perished during the war, and the memorial was unveiled in 1999 with the support of the Russian embassy in Great Britain, the British government, and the embassies of the Commonwealth of Independent States. Ежегодно 9 мая во время торжественных Дней Победы приходят представители стран СНГ, приходят представители посольств этих стран и посол Российской Федерации, возлагаются венки, приходят британские парламентарии, приходят соотечественники, как я уже говорила, ветераны арктических конвоев, мэры различных районов Лондона. And every year on the 9th of May, a wreath-laying ceremony is carried out with the participation of CIS member states representatives, the ambassador of Russia, the British parliamentaries, the compatriots living in Great Britain, the veterans of the Arctic convoys. И вы знаете, что приятно, я была во время 9 мая этого памятника 2 раза, что молодые британцы, не только россияне, но и молодые британцы, которые приходят на экскурсию в музей имперских войн, возле которого, рядом с которым находится памятник, и слушают речи, и для них специально проводятся экскурсии в музей, а потом они приходят и принимают участие в памятных торжествах. And I witnessed that twice, and it was very pleasant for me that not only Russian youth is taking part in that, but also the British youth, because they visit the Museum of Imperial Wars, near which the monument is located, and they listen to the speeches, they go to the excursions, and after that they come back and take part in the commemorative ceremonies. Мы благодарим Британское общество по сотрудничеству в изучении России за сохранение нашей исторической памяти. And we thank the British Society for Cooperation in Russian and Soviet Studies for the preservation of our historic memory. Если можно, я сразу перейду к другой презентации о городе-побратиме Манчестере, где тоже сохраняется историческая память. And if I may, I would like to shift at once to another presentation dedicated to our sister city, the city of Manchester, in terms of the preservation of the historic memory. Я остановлюсь на нескольких очень интересных моментах. Манчестер, наш город-побратим, был одним из первых британских городов, где был создан англо-русский комитет дружбы с целью поддержки антигитлеровского союза. And here I would like to dwell upon several important points. Manchester was one of the first British cities to establish an Anglo-Russian Friendship Committee for lending active support for the anti-Hitler alliance. И общая борьба с фашизмом побудила лорд-мэра Манчестера 6 сентября 1941 года отправить телеграмму в Ленинград в знак поддержки мужества и стойкости жителей города. Common experience of fighting against German aggression prompted the Lord Mayor of Manchester to send a telegram to Leningrad on the 6th of September 1941 as a sign of support for the courage and perseverance of the city's residents. Также в Манчестере было создано отделение фонда Клементины Черчилль, супруги Уинстона Черчилля.
И в ноябре 1941 года уже англо-русский комитет дружбы в Манчестере организовал неделю англо-русской дружбы с целью распространения знаний и информации о новом союзнике Британии. And also the department of the Clementine Churchill Fund was established, and after that the week of friendship was organized between the fund and the Soviet representatives to distribute materials on the Soviet Union and its contribution in combat against fascism. И уже в сентябре 1941 года в Манчестере был создан Манчестерский комитет англо-советского женского единства с целью установления более тесного взаимопонимания и солидарности между женщинами Манчестера и Советского Союза. And on the 9th of September 1941, the Manchester Women's Anglo-Soviet Unity Committee was established in order to reach a better understanding and solidarity between women of Manchester and the Soviet Union. И тоже был создан альбом с подписями и приветствиями советским женщинам, который был подарен супруге нашего посла госпоже Майской. And also another album was created with images and signatures and letters, which was presented to the spouse of our ambassador, Ms. Mayskaya. Он был передан в Москву на одно из известных промышленных предприятий, женщинам этого предприятия. And it was delivered to Moscow to one of the famous Moscow enterprises, to the women who worked there. Затем произошел обмен альбомами, и альбом из Москвы от трехгорной мануфактуры был направлен в Манчестер. After that, the exchange of album took place, and album from Moscow on behalf of Трехгорная мануфактура was sent back to England. Может быть, это покажется, вы знаете, даже невероятным, но именно в это время произошел обмен делегациями между профсоюзами предприятий, делегациями женщин Манчестера и Москвы. And it may seem impossible, but at that time there was an exchange in delegation of trade unions of the enterprises of Moscow and Manchester. В период 1941-1945 года нужно отметить, что более 3000 британских военнослужащих погибли, участвуя в морских конвоях, доставлявших жизненно важные грузы в северные порты СССР. И часть этих грузов это была продукция предприятий Манчестера. And more than 3,000 British military died in the period of 1941-1945, who took part in the Arctic convoys, which were delivering essential goods to the Soviet Union, and part of those goods were produced also in Manchester. И вы знаете, так получилось, что очень много участников полярных конвоев было из Манчестера, из района Большого Манчестера. И поэтому вот в октябре 2014 года в Манчестерской ратуше произошло торжественное награждение медалями Ушакова ветеранов полярных конвоев из Большого Манчестера. Медали вручил ветеранам конвоев посол Российской Федерации Александр Яковенко. And you know, it turned out that a lot of veterans who took part in Arctic convoys were citizens of Manchester or Greater Manchester. That's why in October 2014 they were awarded with Ushakov medal at the Manchester City Hall, and the medals were awarded by the Russian ambassador Alexander Yukovenko. Вы знаете, можно много говорить об этих связях городов, людей, организаций, предприятий Великобритании и нашей страны, но просто мы сделали эти две презентации, чтобы показать как два примера городов Великобритании и их дружбы с городами нашей страны. You know, one can talk a lot about ties between cities, enterprises, countries, and so on, but that's why we decided to prepare this presentation to demonstrate two examples of friendship between two British cities and our country. Спасибо. Thank you so much. Слово предоставляется Приме Татьяне Ивановне. The floor is given to Tatiana Prima. Добрый
Добрый день, дорогие друзья. Позвольте мне от лица Санкт-Петербургского общества русско-сербской дружбы поприветствовать вас и поздравить с Днем Победы в Великой Отечественной войне. Good afternoon, dear friends. Allow me to welcome you on behalf of the Society of Russian-Serbian Friendship and to congratulate you all on the Victory Day. Речь в моем выступлении пойдет об антифашистском движении в Югославии. Вторая мировая война в Югославии началась 6 апреля 1941 года фашистскими бомбардировками практически незащищенного Белграда. Территория Югославии была разделена между Германией, Италией, Венгрией и Болгарией. 10 апреля 1941 года была образована независимая держава Хорватская, фашистское государство, в котором проводился геноцид над сербами, цыганами и евреями. And so today I will be talking about national liberation movement in Yugoslavia. The Second World War in Yugoslavia began on the 6th of April 1941 with the German bombing of Belgrade. Yugoslavia was partitioned by Germany to the Hungary and Bulgaria. On the 10th of April 1941, they formed the independent state of Croatia, a puppet state of Nazi Germany, where Serbs, Roma and Jews were subjected to genocide. Уже 22 июня 1941 года Политбюро Центрального комитета Коммунистической партии Югославии обратился к народу с призывом подготовки к вооруженной борьбе с фашистскими оккупантами. В Белграде был создан Верховный штаб народно-освободительных партизанских отрядов Югославии во главе с Иосипом Брозом Тита, и в июле было принято решение о переходе ко всеобщему восстанию народов Югославии против фашистов. On the 22nd of June 1941, the political bureau of the Central Committee of the Communist Party of Yugoslavia appealed to the people to prepare for an armed struggle against Nazi invaders. The supreme headquarters of the People's Liberation Army and the Partisan Detachment of Yugoslavia was established in Belgrade under the command of Josip Broz Tito. And in July, it was decided to launch a general uprising of the peoples of Yugoslavia against the Nazis. Столкнувшись с таким сильным сопротивлением со стороны Югославии, в октябре 1941 года фашисты начали проводить к исполнению приказ, который назывался «100 за одного». За каждого убитого немецкого солдата расстреливали 100 мирных жителей, а за каждого раненого 50. Facing such strong resistance, in October 1941, the Nazis began to carry out the 100-for-1 order. 100 civilians should be executed for every German soldier killed, and 50 civilians for every German soldier wounded. В этот период вблизи городов Крагуевац и Кралево югославскими партизанами были убиты 10 немецких солдат и ранены 26. В ответ на действия партизан фашисты расстреляли 7 тысяч человек, включая 300 учеников и учителей. В память о массовом расстреле сербских школьников в городе Крагуевац самая известная сербская поэтесса Десенка Максимович написала свою известную поэму «Кровавая сказка». And at that period, partisans killed 10 German soldiers and wounded 26 of them near the cities of Kragujevac and Kraljevo, and in reprisal, the Nazis shot 7,000 civilians, including 300 students and teachers. And to commemorate that mass execution, the most famous Serbian poet, Desanka Maksimovic, wrote a poem which is called A Bloody Fairy Tale. С вашего позволения я зачитаю некоторые строки этой поэмы, как в оригинале на сербском языке, так и в переводе Ивана Прима. Полностью перевод данного стихотворения представлен на слайде. Bilo je to u nekoj zemlji seljaka na brdovitom Balkanu. Umrlo je mučeničkom smrću četa đaka u jednom danu. Dečaka redovi celi uzeli su se za ruke i sa školskog zadnjeg časa nastreljani pošli mirno, kao da smrt ništa nije. Drugovореди цели исток часа се узнали до вечного боровища. Это было в одном государстве крестьян на холмистых Балканах. Отдал жизни школьников малый отряд, пал смертью храбрых. Все одного были годы рождения, вместе ходили все на занятия, вместе на праздники шли, на веселье, вместе лечились от насморка, кашля и умерли все в один день, нерастанно. So these were the lines from the poem, which are completely represented in the materials of the exhibition, also not only in Serbian and in Russian, but also in English. Конечно, нам известны имена югославских героев войны, и я бы хотела рассказать о наиболее значимых героев в этой борьбе. Прежде всего, это был Степан Филиппович, сербский партизан, народный герой Югославии,
который с начала немецкой оккупации в апреле 1941 года принял участие в формировании первых партизанских отрядов в городе Валево. Будучи командиром партизанского батальона, он попал в плен к фашистам и был приговорен к смертной казни. Перед казнью он обратился с призывом поддержать партизанское движение и верить в победу Красной Армии со словами «Смерть фашизму, свобода народу! Смерть фашизму, свобода народу!». Фотография Степана Филипповича, сделанная перед казнью, стала символом борьбы народов Югославии против фашизма. На сегодняшний день она размещена в штаб-квартире ООН в Нью-Йорке. А данный призыв «Смерть фашизму, свобода народу» до сих пор используется в современной Сербии, когда речь заходит об угнетении и порабощении народа. And of course we all know the names of the heroes, and I would like to enumerate some of them. The first one is Stepan Filipovic, a Yugoslav Serbian partisan, a people's hero of Yugoslavia. With the beginning of the Nazi occupation in April 1941, Stepan Filipovic took part in the formation of the first Valjevo partisan detachment. Being a commander of the partisan union, he was captured and sentenced to death by Nazis. Before the execution, he urged to support the partisan movement and believed in the victory of the Red Army, saying the following words: "Death to fascism, freedom to people." And the photo of Stepan Filipovic before the execution has become the symbol of combat against fascism, and currently it is kept at the UN headquarters. Еще одним югославским героем войны была Нада Димич. В июле 1941 года она вступила в Сисекский партизанский отряд и участвовала в партизанских диверсиях на линии Загреб-Сисек. В декабре она была арестована и подверглась жестоким пыткам, но не выдала своих товарищей и даже не назвала своего имени. Она была расстреляна в хорватском концлагере 20 марта 1942 года. Ей не было даже 20 лет, и именно поэтому Наду Димич принято называть сербской Зоей Космодемьянской. Another hero, Nada Dimic. In June 1941, Nada Dimic joined the Sisak partisan detachment. She participated in sabotage raids on the Zagreb-Sisak railway. In December, the partisan was captured, and although she was subjected to inhumane tortures, she didn't reveal the names of other partisans or even her own. She was shot in a Croatian concentration camp on the 20th of March 1942, and as she wasn't even 20 years old, usually we call her a Yugoslavian Zoya Kosmodemьянская. Одним из самых известных полковников Народной освободительной армии Югославии был Сава Ковачевич. С начала фашистской оккупации он ушел в партизаны, и осенью 1941 года он был назначен командиром Никшичевского партизанского отряда. Уже в мае 1943 года, в возрасте 38 лет, он был произведен в полковнике. В ходе битвы на реке Сутьеска он командовал 3-й ударной дивизией, защищал главную оперативную группу, оборонял центральную больницу и совершал прорыв из окружения. 11 и 12 июня 1943 года на правом берегу реки Сутьеска партизаны начали организовывать плацдарм для переправы, и в ходе этих боев Сава Ковачевич был смертельно ранен. And another personality, Sava Kovacevic, one of the most famous colonels of the Yugoslav People's Liberation Army, a people's hero of Yugoslavia. When the Nazi occupation of Yugoslavia began, he joined the partisans, and in autumn of 1941 he became the commander of the Nikšić partisan detachment. In 1943 he was made a colonel, and during the battle on the Sutjetska River he commanded the 3rd Shock Division, defended the main task force, protected the central hospital of the YPLA, and participated in the breakout of the encirclement. On the 11th of June 1942, partisans began to form a bridgehead on the right bank of the river, and during the battles, Sava Kovacevic was mortally wounded. И последний герой, о котором я сегодня хотела рассказать, это Бошко Буха, также народный герой Югославии, сербский партизан. В 1941 году он бежал от террора усташей из родного края в Сербию, и в середине лета 1941 года он вступил в партизанский отряд. Бошко Буха прославился как партизан-бомбометчик. В ходе партизанских операций он незаметно подкрадывался к вражеским укреплениям и забрасывал их бомбами и ручными гранатами. Его отряд уничтожил фашистские укрепления в таких городах, как Чайнича, Козара, Купрес, Бихач, Яйце, Ливно и другие. Он погиб 28 сентября 1943 года в деревне Ябука, рядом с городом Приеполе. В 1952 году он был посмертно удостоен звания Народного героя Югославии.
And the last person I would like to tell you about today is Boško Buha, also a Serbian partisan and people's hero of Yugoslavia. In 1941, he fled from the Ustaša terror and sought shelter in Serbia. In the middle of the summer of 1941, he joined a partisan unit. He became a renowned bomb thrower. During partisan operations, he sneaked towards enemy bunkers and destroyed them with bombs and hand grenades. His unit destroyed the Axis fortifications in such cities as Chajnice, Kozari, Puprese, Bihaći, Jajce, Livna, and others. He died on the 28th of September 1943 in the village of Jabuka, near the city of Prijepolje. On the 20th of December 1952, he was posthumously awarded the title of People's Hero of Yugoslavia. Я назвала лишь несколько имен наиболее известных участников партизанского движения в Югославии. Я бы хотела обратить внимание на возраст этих героев. Степану Филипповичу было 26, Бошку Буха было 17, Наде Димич, как я уже сказала, было 19. А Сава Ковачевич был одним из самых юных полковников Второй мировой войны. Когда он умер, ему было 38 лет. I enumerated just several names of our partisans and heroes, and I would like to pay attention to the age of those heroes, 26, 17, and 19. And only Sava Kovacevic, who was perceived as the older representative of the partisan movement, was 38 years old. Народно-освободительная армия Югославии была наиболее мощной и организованной из всех вооруженных сил антифашистских движений сопротивления в оккупированных нацистами странах Европы. Она была четвертой по численности из армий антигитлеровской коалиции после СССР, Соединенных Штатов Америки и Великобритании. До 1944 года она фактически в одиночку держала Второй фронт в Европе. Уровень партизанского сопротивления был настолько велик, что в оккупированной Югославии гитлеровцы были вынуждены держать более 35 дивизий для сдерживания партизан. Это больше, чем в любой другой европейской стране. Для сравнения, во Франции они держали всего лишь 28 дивизий. People's Liberation Army of Yugoslavia was the most powerful and organized military force of all the anti-fascist movements in the European countries occupied by the Nazis. It was the fourth largest army among the allies of the Second World War after the USSR, the United States, and the United Kingdom. Until 1944, it held the second front in Europe essentially alone, and the resistance was so powerful that the Nazis had to preserve 35 divisions in Yugoslavia to counteract the resistance movement. To compare, only 28 Nazi divisions were deployed in France. В конце 1941 года в составе югославского партизанского движения с фашистскими оккупантами сражались более 80 тысяч человек. В день окончания войны югославская армия насчитывала 800 тысяч человек, то есть ее число увеличилось в 10 раз. В ее рядах воевали свыше 6 тысяч граждан СССР. Партизаны Югославской народной армии с помощью солдат Красной армии сумели в период с осени 44 по весну 45 года освободить Югославию от фашистов. Согласно данным Военно-исторического института в Белграде, в годы Второй мировой войны в Югославии погибли 305 тысяч партизан. Югославия в этой войне потеряла 1 700 000 человек. В этой кровопролитной войне погиб каждый 10-й житель Югославии. At the end of 1941, over 80,000 people fought against the Nazi invaders as the part of Yugoslav partisan movement. On the final day of war, the Yugoslav army had 800,000 people, so the number increased 10 times. On the final day of war, the Yugoslav army had over 6,000 Soviet citizens fought in its ranks, and between the autumn of 1944 and the spring of 1945, the partisans of the People's Army of Yugoslavia, with the help of the Red Army, freed Yugoslavia from the Nazi occupation. According to the data of Belgrade Military History Institute, during the Second World War, 308,000 partisans died in Yugoslavia. Yugoslavia lost 1,700,000 people in that war. Every 10th citizen of Yugoslavia died in that bloody war. Несмотря на то, что государство Югославия официально больше не существует, как известно, все страны-участники теперь являются независимыми государствами, на территории стран бывшей Югославии высоко ценят память о победе во Второй мировой войне. В
таких странах, как Сербия и Босния и Герцеговина, в странах, которые стали центром антифашистской борьбы, установлено множество памятников не только героям югославского партизанского движения, но и героям Советского Союза. В честь советских героев войны названы улицы, площади городов Балканского полуострова. Подвиг советского народа, так же как и подвиг всех представителей союзнических стран, бессмертен. Это подвиг, который никогда не будет забыт ни одним из нас. And in spite of the fact that the state of Yugoslavia ceased to exist and all its former member states are independent now, we cherish the memory of those days, especially in Serbia and Bosnia and Herzegovina, which had been the centers of combat against the Nazi Germany. And we have a lot of monuments installed, not only dedicated to the Yugoslavian partisans, but also to Soviet heroes, and a lot of streets and squares were named to honor them. And that is the immortal heroic feat, which is never to be forgotten. Спасибо. Thank you. Слово предоставляется Мудрак Маргарите Федоровне. And the floor is given to Margarita Mudrak. Вы извините, что мне сегодня приходится много говорить. Это потому, что по известным вам причинам авторы материалов не смогли приехать сегодня в нашу страну, в наш город. И поскольку наша организация занималась сбором материалов и получением их, то мы не можем хотя бы несколько слов не сказать о каждой презентации. I beg your pardon for delivering speeches several times throughout the evening, but that happens due to the fact that the representatives of our foreign partnerships couldn't come, and that's why I can't but mention, at least briefly, all the projects, all the presentations. Известного скульптора Шаломо Селлинджера называют во Франции вторым Роденом, но он не был французом. Его семья жила в Польше, и он родился в Польше, недалеко от Освенцима, в 1928 году. И после захвата Польши фашистской Германии он вместе с отцом был депортирован в Германию. За годы войны молодой Шаломо был узником 9 концлагерей. В 1945 году при освобождении Терезинштадта советскими войсками его нашли брошенным на гору трупов, которую оставили отступающие нацисты. And so I'd like to tell you the story of the famous sculptor Shlomo Salinger. He is quite often called the second Rodin, but actually he wasn't a French. He lived and he was born in Poland, and he was born in 1928 in Poland near Auschwitz. And he was deported with his father to a concentration camp after the Nazi invasion of Poland in 1939. Shlomo survived 9 concentration camps, and he was found still breathing on a stack of dead bodies left behind by the retreating Nazis during the liberation of the camp Theresienstadt by the Red Army in 1945. В течение 7 лет молодой Шаломо был в состоянии амнезии, с возвращением памяти. Он вновь и вновь переживал ужасы, через которые он прошел в лагерях. Его спасло только творчество. Shlomo had amnesia for 7 years. Once he regained his memory, he relived the horrors he had gone through at the camp over and over again, but he found solace in art. И он всегда помнил, и он всегда помнит, он жив, что обязан жизнью Красной Армии и советскому военному врачу, которые освободили и спасли его. Сейчас он живет в Израиле. And he remembers that he owes his life to the Red Army and the Soviet military doctor that saved him, and currently he lives in Israel. Он создал ряд мемориальных комплексов, которые посвящены жертвам Холокоста и жертвам Второй мировой войны во Франции, Германии, Израиле, Люксембурге. И в своих работах он изображает бесконечный танец жизни и смерти. Он очень уважает естественную материю и практически не использует механических инструментов, не полирует свои скульптуры. He created a number of memorial complexes dedicated to the victims of the Holocaust,
and the Second World War in France, Germany, Israel, and Luxembourg. In his works, he depicts an endless dance of life and death. The artist hand carves his sculptures and doesn't polish them in respect for the material. На слайде вы видите наиболее значимые